3 марта – Всемирный день дикой природы. Поэтому сегодня, частушки, про мать нашу природу. На пушке в ясный день повстречалась олень. Спорили тут до утра, чьи красивее рога. Дождик капает грибной, квакают лягушки. Бабы по лесу гуляют и поют частушки. Любим мы зеленый лес, полон тайн он и чудес. Берегись, сосновый бор, вот и весь наш разговор. На пикник пришли туристы и разбили лагерь быстро. А как место покидали, звери леса не узнали. Скачет белочка по веткам, прячет на зиму запас. Не пугайте ее, детки, а она полюбит вас. Ёж колючий предо мной пробежал к себе домой. Две синички в тишине звонко пели песни мне. Друзья, берегите природу, мать вашу. И подписывайтесь, конечно же, на канал «Споем под баян». Ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!